Добрый день! Итак, давайте посмотрим, кто к вам стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет и сердце успокоит. Итак, стучит кольцо, какой-то договор, подписание чего-то нового, что-то стучит новое в вашу жизнь. Гремит какие-то тайны, гремят у вас. Ну, в общем, никому не рассказывайте о своих секретах. Гремит. На пороге стоит. Тоже на пороге стоит. Какая-то тайна, какое-то обучение, возможно, возможно и заключение брака, потому что по этой карте еще и заключение брака. Дверь откроет известие, а сердце успокоит любовь. В общем, из всего этого расклада скоро у вас все будет замечательно и, возможно, даже бракосочетание. Счастливого вам вечера!